Конечно же, после конкурса э, судьи должны оценить выступление команд. Хочу напомнить, что максимальный балл 4 балла. Попрошу судьи выставьте, пожалуйста, оценочки э, команды академический факультет, ветеранный факультет. Оценки. команд э, факультета. По Попрошу оценочки. 4, три, 3, 3. 3. <социт> Ветеринарный медицинный факультет. Бед, <социт> <социт> как видно, пожалуйста. Спасибо, спасибо за оценочки. И мы плавно переходим к конкурсу разминка. Самый тяжелый конкурс, сам знаем, сам отвечал. Итак, команды построили разминку. Хочу напомнить, что на прошлой игре разминка была из зала. И тема прошлой разминки была 14 февраля. И так как э, недавно был праздник 23 февраля, соответственно, э, будут вопросы на тему 23 февраля. Попрошу зрителей, не стесняйтесь, подходите, задавайте вопросы и получайте смешные ответы от команды. Итак, пожалуйста. Привет Костя, привет команды, здравствуйте всем. Значит, первый, наверное, последний вопрос. Значит, друзья, на 23 февраля моя девушка сменила пол. Вот. А какие подарки сделали вам? Обещает команда ураган. Да. А какие подарки сделали вам? Она пол лаком вскрывала. Спасибо. Повторяю, вопрос. А какие подарки сделали вам? Мне, как всегда, трусы и носки. Спасибо, Викторина. Спасибо. Еще. Конечно. Кого такой на ураган? Какой подарок сделали тебе? А мне перебили потолок. Итак, следующий, следующий вопрос. Есть ответы еще? Всем. Здравствуйте, здравствуйте всем. Привет, Дима. Да, привет. Ребят, скажите, пожалуйста, если этиловый спирт убивает все микробы, В 23 февраля ко мне приехала теща, почему она тяжела? жива? <laughs> yeah. Привет, Иван. привет, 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 Ко мне приехала тёща. и привет, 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 она привет, привет, А те люди из старого воспитания привет, тараканы, никогда не привет, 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 микробы. Приехала 23 привет, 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 спасибо за вопрос. Егорчик, Егорушка, Егорушка. Привет. Ребята, перед игрой ко мне подошел один из агрономов и попросил поменяться с ним штанами. Можно, она болевшая, как там мои штаники? <звы> Отвечает привет вверх. Егорчик. Его, Егор, Егор, уже сдавай. Как-то мы штаники? Может, да? Не знаю, наверное, не гигиеничные. Ой, милый. <реклама> да, да. Ну и как мы штаники, которые сейчас на тебе? На, на, на мне еще колодки и поштаники ждут. Жмут мои. <реклама> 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 Пожалуйста, верь мне. Как-то мы штаники? А, все, Егор а, попрел? Уже без сотки в заднем кармане. Это... <свят> Нет Спасибо. Этого. Спасибо. Зрители, давайте еще вопросы повеселимся, подумаем. Нет? Да, все. Все. Вопрос от жюри. Вопрос от жюри, пожалуйста. Задает Юрий Кач. Да. А, раз как, застали врасплох, а, ребяточки, скажите, пожалуйста, Блин, что бы задать? А какой бы вы вопрос задали на моем месте сами себе? Да. А непростой вопрос. Ураган! Скажите, пожалуйста, ребяшки, какой бы вы вопрос задали сами себе? Йо. Ласточки, где? Спасибо. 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 Егор? какой вопрос вы бы задали сами себе? Ребята, вы не хотите прийти ко мне на свадьбу 28-го? Команды есть еще ответы? Отличненько. Итак, конкурс, разминка сыграна. Команды, пожалуйста, прошу, готовьтесь к следующему конкурсу.